А море все бушует, все неспокойно. Какой красивый закат. Пляж на горе. В том же самом месте. Ну, спасательная вышка, а это для быстрого спуска. Пляж для верующих. С камерами, велосипеды. Спокойно. Сегодня мужской день. 5, но уже закрыт. Многие приезжают вечером купаться. Вон Хайфа. Кораблей уже нету. Шаббат. Все время закрывают. Тучки все равно есть. Может, опять притянут ливни.